Среди 8 миллиардов людей, которые живут сегодня на Земле, почти 2,5 миллиарда себя называют христианами. Только вдумайтесь в эти цифры. Это получается у нас каждый третий практически христианин. Какая же замечательная жизнь-то у нас должна быть на нашей планете. Вот только почему-то весь мир продолжает лежать во зле. И кругом творятся войны, кровопролитие, насилие, беззаконие, нечестие причем и в странах, называющих себя христианскими в том числе. Это что ж за христианство у нас с вами такое? Если взять сегодня Священное Писание и применить его как положено к нашему христианству, то такое христианство давно уже пора отлучить от Христа и предать анафеме. Конечно, вы скажете, что эти люди только называют себя христианами традиционно, по национальной принадлежности, но таковыми не являются. Тогда у меня возникает вопрос. А что тогда значит быть христианином? Кто настоящий христианин? Давайте порассуждаем сегодня об этом. И, конечно же, не на основании многочисленных мнений и взглядов людей, что люди думают, каким должен быть христианин, а на основании священного писания кого Библия называет христианином. Я приветствую всех, кому эта тема важна и интересна. Вообще, если мы посмотрим с вами в Библию, то слово «христианин» упоминается там всего лишь три раза. И из этих трех мест Писания сложно сделать вывод, каким должен быть христианин на самом деле. Но вот одно из этих мест Писания говорит следующее. Это книга Деяний апостолов, 11 глава, стих 26. Целый год собирались они в церкви и учили немалое число людей. И ученики в Антиохии в первый раз стали называться христианами. Итак, христианином может называть себя только тот, кто стал учеником Христа. В этой связи давайте порассуждаем. К Иисусу приходило очень много разных людей. И Иисус многое давал этим людям многие, кто приходил к Иисусу, получали от Него что-то. Общались с Ним, видели Его чудеса, слушали, что Он говорит. Были ли все они христианами? Были ли христианами те пять тысяч человек, которые пришли со всей окраины, весь день слушали Христа до вечера, больные исцелялись в этот момент, а вечером – когда они все проголодались, Иисус совершил чудо, преломил пять хлебов и две рыбки и накормил эту огромную толпу людей. Они получили от Иисуса многое. Были ли они христианами? А те толпы, которые встречали Иисуса при въезде в Иерусалим с пальмовыми ветвями и бросали одежды ему под ноги, были ли христианами они? Была ли христианкой та женщина, дочь которой бесновалась, но эта женщина пришла к Иисусу и получила через веру свободу для своей дочери. Был ли христианином мытарь Закхей, который э, пригласил Иисуса в свой дом и совершил там явное покаяние, когда решил, что раздаст половину своего имения. Бедным а если кого обидел, то воздаст в четверо. Был ли христианином друг Иисуса Христа по имени Лазарь, который умер, но Иисус воскресил его? Что вы думаете? Я вам скажу, что у меня нет четкого библейского основания называть всех перечисленных выше людей христианами. Почему? Потому что нигде не сказано, что они были или стали учениками Христа. Да, они были с ним знакомы, да, они обращались к Иисусу, да, они получали что-то от Иисуса, да, Иисус их любил и что-то для них делал. Но если не написано, что они стали учениками Христа, мы не можем их назвать христианами. Возможно, что некоторые стали позднее, это упущено в Библии, но мы сейчас говорим только в рамках Священного Писания. А вот женщина по имени Мария Магдалина, из которой Иисус изгнал семь бесов, была ли она христианкой? И здесь я могу утвердительно сказать «да», потому что еще дважды после этого в разных местах Писания Мария Магдалина упоминается среди учеников Иисуса Христа. Итак, Христианином должно называть только того, кого Иисус считает и называет своим учеником. А кто же является учеником Иисуса Христа и что главное в ученике? Вот давайте сейчас об этом поговорим. Тогда мы и поймем, каким должен быть христианин. Я предлагаю рассмотреть сегодня шестую главу Евангелия от Луки. Мы посмотрим и порассуждаем над некоторыми текстами, которые здесь содержатся, и начнем с 17 стиха. Итак, Луки 6, с 17 по 20 стих я прочитаю текст. «И, сойдя с ними, стал он на ровном месте, и множество учеников его...» и много народа из всей Иудеи, и Иерусалима, и приморских мест Тирских и Сидонских, которые пришли послушать его и исцелиться от болезней своих, также и страждущие от нечистых духов, и исцелялись. И весь народ искал прикасаться к нему, потому что от него исходила сила и исцеляла всех. И он, возведя очи свои на учеников своих, говорил – «Блаженны нищие духом, ибо ваше есть Царствие Божье». И дальше начинается многим христианам известная проповедь о блаженствах. Но давайте сейчас над прочитанным текстом порассуждаем. Итак, много людей собрались к Иисусу. И здесь евангелист Лука разделяет этих людей на две группы. Пришло множество народа, но также было много учеников. Кто такие люди, которых Писание называет народом, пришедшим к Иисусу? Это люди, у которых были проблемы. Там были больные, страждущие, голодные, зависимые от нечистых духов. И Иисус отвечал на их нужды. Они получали исцеление и освобождение, но оставались просто народом. Но были ученики, к которым Иисус обратился отдельно, именно ученикам Он стал говорить эти слова Блаженны вы, нищие Духом, ибо ваше есть Царствие Божие. И дальше мы знаем этот текст. Более подробно, более подробно о нем говорит Евангелист Матфей пятая глава Евангелия от Матфея, если прочитать, там прям подробненько все эти блаженства и многие разные наставления. И вот если прочитать всю пятую главу, то ближе к концу этой проповеди, которой Иисус обратился к ученикам, звучат такие слова. Матфея 5, 43 по 45 стих. «Вы слышали, что сказано? Люби ближнего твоего и ненавидь врага твоего. А я говорю вам, любите врагов ваших, Благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящим вас и молитесь за обижающих вас и гонящих вас. Да будете сынами Отца вашего Небесного. Ибо Он повелевает Солнцу Своему восходить над злыми и добрыми и посылает дождь на праведных и неправедных. То есть идет сопоставление и сравнение характера, образа действий, Отца Небесного и призыв стремиться к этому и быть такими же для учеников. А 48 стих в завершении этой проповеди звучит вообще для нас потрясающе, радикально. Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. Вот как. Ничуть не меньше. Это кажется невозможным. Но именно это слово Иисуса Христа обращено к его ученикам. Кто такие народ, которые просто пришли к Иисусу, можем назвать их прихожанами? Они приходят в церковь, они приходят в те собрания, на которых Иисус что-то им раздает. Они получают, восполняются их нужды, они знают, что Иисус есть. Они верят, что Он есть, они верят, что в следующий раз, когда у них будет проблема, они снова придут и снова что-то получат. Но эта вера не делает их учениками Христа, то есть христианами. Учениками же среди всего этого народа являлись только те, к которым звучал вот этот призыв Божий «Будьте совершенны, как совершен Отец Небесный», и которые приняли для себя этот призыв, эту жизненную цель и последовали ей. Давайте посмотрим дальше опять шестую главу Евангелия от Луки. После того, как Иисус проповедь о блаженстве ученикам сказал, он говорит такие слова. Давайте прочтем 6 глава с 39 стиха. «Сказал также им притчу. Может ли слепой водить слепого? Не оба ли упадут в яму? Ученик не бывает выше своего учителя, но и усовершенствовавшись, будет всякий, как учитель его». Очень интересно. Причем тут слепой? Но на самом деле все просто. За кем ты идешь, туда ты и попадешь. Если ты идешь за слепым человеком, слепой обязательно упадет в яму, и ты, конечно же, окажешься там же, где оказался твой вожатый. А ученик это кто? Это тот, кто идет за своим учителем. И что ему тогда обещано? Он тогда тоже попадет туда, куда попал учитель. Наш учитель Иисус Христос прошел свой жизненный путь и в результате оказался на престоле славы в Царстве Божьем. И мы призваны оказаться там же вместе с ним, быть сонаследниками этого Царства. Но почему мы, как ученики, идя за Иисусом, окажемся там? Да потому что, когда мы идем за Христом, то мы усовершенствуемся, совершаемся, становимся такими же как Христос. Кто такой ученик? Это тот, кто становится подобным учителю. Будьте совершенны, как совершен Христос. Это не просто какая-то высокая планка для наших стараний и усилий высокого уровня нравственности и морального поведения. И это не просто призыв, который по-человечески кажется невероятным и невозможным. – это Божье обетование. Если ты ученик, значит, ты станешь таким, как учитель. Учитель позаботится о том, чтобы так тебя научить, чтобы в итоге ты оказался таким, как он, и был там, где он. Вот она цель нашего христианства. Чем христианство – Настоящее библейское христианство отличается просто от веры в то, что Иисус есть, он Божий Сын, он добрый и любящий, и он может восполнить наши проблемы. Отличие радикальное. Есть множество людей. Так было во время Иисуса, так есть и сегодня. Множество людей, больше двух миллиардов, на этой планете, которые верят, что Иисус ⁇ это Христос Божий Сын, и обращаются к Нему за помощью время от времени. И Бог им помогает. Они получают что-то от Бога, но получить что-то от Бога ⁇ это еще не делает тебя христианином. Христианином тебя делает то, что ты стал учеником, то есть появилась у тебя другая цель. Вместо цели что-то получить от Господа, появилась цель стать таким, как Христос. И вот можно задать сегодня вопрос. Среди всех людей, которые живут на Земле, среди всех тех, кто себя называет христианами у какого количества людей есть действительная жизненная цель стать подобным образу Сына Божьего Иисуса Христа, преобразиться в своем характере, в своем мышлении, достичь этого совершенства. И мы увидим, что людей с таким стремлением очень немного, как это было и во времена Иисуса Христа. Много тех, кто ходят к Иисусу и что-то получают от Него, Мало тех, кто следует за Иисусом, чтобы преобразиться в Его образ. Но только это есть христиане. Всех остальных христианами называть-то вообще-то и нельзя. Итак, идти за Иисусом, чтобы стать совершенным, как Он. Как это происходит? Давайте читать эту главу до конца. Шестая глава Луки, 41 стих. Что ты смотришь на сучок в глазе брата твоего, а бревна в твоем глазе не чувствуешь? Или как можешь сказать брату твоему, брат, дай я выну сучок из глаза твоего, когда сам не видишь бревна в твоем глазе? Лицемер, вынь прежде бревно из твоего глаза, и тогда увидишь, как вынуть сучок из глаза брата твоего. Вот первое, пожалуйста, вам. То есть, если ты ученик, ты заинтересован преобразиться в образ Христа, тогда первое, что нас должно волновать, не та неправда, не те беззакония, которые творят люди вокруг нас. О, как легко мы видим неправду в другом человеке. Но не это волнует ученика. Ученика волнует, чтобы в нем самом не оказалось никакой неправды. И если ты любишь ближнего своего, ты видишь, что он из-за своей неправды, из-за своих грехов погибает, а ты ученик Иисуса Христа, то тогда тем более... Чтобы увидеть, как помочь грешнику другому, ты прежде всего ищешь самому удалить бревно из своего глаза. Желание истинного христианина не изменять мир вокруг, а самому измениться в образ Христа, очиститься и осветиться от всякой неправды, которая пребывает в нем. Тогда мы можем послужить и людям вокруг нас. Это первое. Дальше читаем: 43 стих. Нет доброго дерева, которое приносило бы худой плод, и нет худого дерева, которое приносило бы плод добрый. Ибо всякое дерево познается по плоду своему, потому что не собирают смог в стерновника и не снимают винограда с кустарника. Добрый человек из доброго сокровища сердца своего выносит доброе, а злой человек из злого сокровища сердца своего выносит злое. Ибо от избытка сердца говорят уста его. Что в сердце человека, внутри, в его сущности, в его помыслах, в его внутренних желаниях, то и выйдет наружу. Это учение Иисуса Христа. Поэтому еще раньше Бог говорил в книгах Ветхого Завета, больше всего хранимого, храни сердце свое, источники жизни из него. Если мы хотим изменения нашей жизни, то мы должны хотеть изменения нашего сердца. Не понравится тебе что-то в твоей жизни? Ты видишь какую-то неправду в твоей жизни? Значит, есть какая-то неправда в твоем сердце? Хочешь исправить свою жизнь? Исправляй свое сердце. Кто такой ученик? Это тот, кто, желая принести добрый плод, заботится о том, чтобы стать добрым деревом, то есть иметь доброе сердце изменение своего сердца, помыслов сердца, желаний сердца, целей и ценностей, которыми наполнено сердце, в образ угодный Христу – это цель христианина. Христианин настоящий хочет этого. И много ли таких людей среди нас, даже в наших евангельских церквях, которые ищут от Господа – не угождение себе, не того, что кажется им нужным, важным, ценным для себя, а ищут от Господа, Господь, измени мое сердце, измени мою внутренность. Я не хочу оставаться таким, какой я есть. Я хочу измениться, стать подобным тебе, чтобы помыслы, чтобы чувствования мои были, как у тебя. Тогда и дела мои, и плоды мои будут, как у тебя. Вот это мышление и желание христианина. Дальше читаю. 46 стих и до конца главы. «Что вы зовете меня Господи, Господи, и не делаете того, что я говорю? Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои, и исполняющих их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящему дом, который копал, углубился и положил основание на камни. Почему, когда случилось наводнение, и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне? А слушающий и не исполняющий подобен человеку, построившему дом на земле без основания, который, когда наперла на него вода, тотчас обрушился, и разрушение дома сего было великое. Мало приходить в церковь и мало слушать Слово Божье. Это еще не делает человека христианином. Но я в церковь хожу, не пропуская ни одного служения. Но я читаю Библию, я слушаю проповеди. А это еще не делает тебя христианином. Потому что если ты не воплощаешь в своей жизни повседневно и практически то, что читаешь в Библии и то, что слушаешь, то тогда твой дом не имеет основания. Ты не ученик Иисуса Христа. Жизнь твоя не поменяется. И вот придет наводнение, придет буря, придет жизненное испытание. А оно придет. Оно придет и к ученику Христа, оно придет. И к неученику, и в жизнь верующих, и в жизнь неверующих придут одни и те же обстоятельства, которые испытают прочность их веры. И если ты не был учеником Христа, то тогда рухнет все твое здание веры. Придет разочарование, Бог мне не помогает, отступление от Бога. Просто пассивное формальное христианство, где ты по обыкновению можешь даже продолжать ходить в церковь, но живешь уже ничем не отличаясь от прочих людей в этом мире, которые и не называют себя христианами, а ты называя себя христианином имеешь такую же самую жизнь. Имея звание, что ты жив, на самом деле мертв. Делая вид благочестия, отрекся его силы. Поэтому только когда человек, слушая то, что говорит Господь, воплощает это, желает воплотить это все в своей повседневной жизни, его можно называть учеником Христа, а значит христианином. А если человек умеет помолиться и получить от Господа то, что Бог обещал на основании Писания, Он прихожанин к Иисусу, но это еще не делает Его христианином. Итак, давайте мы подытожим то, о чем мы поговорили на основании одной этой главы. Христианин ⁇ это тот, кто ученик Иисуса Христа. Ученик Иисуса Христа ⁇ это тот, кто идет по жизни за Иисусом Христом, имея своей целью преобразиться в образ Христа, чтобы в финале своей жизни, после завершения земного пути, оказаться вместе со Христом, там, в наследии вечного Божьего Царства. И для этого на своем пути христианин будет попадать в разные ситуации и обстоятельства, которые он воспринимает как Божьи уроки. Это не какие-то проблемы или трудности, которые пришли в нашу жизнь. Это не просто дьявольские атаки. Это не дела злых людей вообще. Это Божий урок для нашего воспитания, для того, чтобы научить нас и сделать нас подобными Христу. Сам Иисус Христос прошел через разного рода трудные обстоятельства, гонения, непонимание, отвержение, насилие, в конце концов, скорби и через крест и смерть, и через это же все будет проходить каждый его ученик, то есть каждый, кто действительно является христианином. При этом, во всех этих ситуациях, обстоятельствах, Христос как учитель будет рядом с тобой, и Он будет являть тебе пример, чтобы ты мог видеть, как Он это все прошел, и расположить свое сердце. Иисус, я тоже хочу явить такую же реакцию, такое же поведение, как явил Ты. Тоже хочу так прощать, как Ты умеешь прощать. Тоже хочу так любить тех, кто этого не заслуживает, как Ты любишь. Тоже хочу быть подобным Отцу Моему Небесному. И в результате вот такого следования за Христом преображается внутренность христианина. Его сердце меняется, его плотская, эгоистичная натура умирает действием креста Голговского. И в нем открывается характер Иисуса Христа, который начинает проявляться и приносить добрый, видимый плод в решениях, в реакциях, в поступках, которые мы совершаем каждый день. То, что мы приходим на собрание, и слушаем что-то там, еще не делает нас христианами. Но вот когда мы начинаем действовать в соответствии с тем, что мы услышали, то это определяет нас как христиан, и это обеспечивает нам, что когда придет очередное испытание, здание нашей веры, дом нашей жизни не разрушится, а устоит. Вот таким путем мы становимся христианами. Хочешь ли лично ты быть христианином? Делай свой выбор, и да благословит тебя в этом Господь.